Это пиздец. Такой же визячек нагрузил, да? Ну. Вара. Дело Нургат. Ермолов кацал, Микаэль, здоров. Прокомментировали заявление Чирикова о том, что государство якобы не хочет расширять нынешнюю Ленинградку, чтобы бесплатная дорога не создавала конкуренцию будущей платной. Гендиректор Северо-Западной концессионной компании Пьер Ив.มีอยู่ที่นี่ที่เดียวครับโคราชปักธงชัยปอดยกล้อหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วครับโชว์ยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยโอ้สุดยอดมีสักกี่พยานนะครับเนี่ยบันทึกไว้Айда, поехали! Айда еще разу! To get together with friends and family. No, stop. It's always fun.